Давай сыграем один на один. Вы же не против, парни? Слышь, мы не закончили. Вот именно, мы еще с тобой вчера не закончили. А? Давай сыграем. Давай до трех. Ладно, Раф, погнали, а? Погоди. Давай, на жопу. На какую, блядь, еще жопу? Ну, на жопу. Давай на бабло, на 5 рублей давай. Или кроме жопы у тебя нет нихуя. Я на деньги не играю. Это твои травмы. Ты играешь, нет? Малой, что значит на жопу? Ну, типа на пендале, братан. Вот сечет, бро. Ну, давай, ну, проебешь тогда сегодня жопу свою. Ты уверен, Раф? Да иди, иди сядь. Смотри, сам не получи, бро. Угу. На, держи. Давай. Я не проигрываю, братан. Погоди. Борода, ты ничего не забыл? Да, ты о чем? Ну, давай разворачивайся, мы же на жопу играли, подставляй давай. Ты вообще не понимаешь, да, с кем разговариваешь? Я понимаю, понимаю, братан, ты опасный. Ты с кокой весь центр там держишь. При чем тут кока, блядь? Кока мой близкий, да, но ни одна сука не позволяет себе со мной так разговаривать. Слышь, мы на юзе. Мне похеру, какие у тебя там на центрах порядки. Давай разворачивайся. Ты за базар не отвечаешь, бро. Да, как ты по у вас, извини, мы это... Все, погнали. Да, вообще не закупаешь, что происходит. Погоди, слышь, прав. Слышь, ты чё? Парни, стоп! Эсман, ты чё делаешь? Чё такое здесь происходит? Не на жопу играли, он выиграл. Ты чё, жопу проиграл? Тогда предъявил по делу. Как чёрт подлетел и дал пинка сзади, бля. Чё такое? Он просрал, не отвечает за базар. Если бы пацан проиграл, он бы любезно предоставил свою жопу. Так я говорю? Я понимаю, что это твой район, но твои пацаны, если не ответят за 10, то ты можешь отвечать. Слушай, ну давай на добре, а? Давай по добру, а тут дети, спорт. Давай. Давайте по-хорошему, пацан. Так, слушай, тебе вообще пизда, блядь. Давай распадаемся, давай, там посмотрим. Ладно, базару нет. Парни, давайте. Мы еще сюда приедем.